Всем привет! Мы снова на игросфере. У нас сегодня второй день и у нас первый автор Роман Задорожный со Львова и его игра Светынковые вихи. Да? Как по-русски? Светынковые... Рассветные... Рассветные вихи. Ну, здравствуй, Роман, расскажи нам о своей игре. Что интересно? Э, ну... Собственно, сама игра разрабатывалась до пятилетия детского лагеря. Он уже проходит пять лет, и мы делали как бы подарок детям. Но игра очень э, симп, сильно понравилась. Мы сделали там еще несколько подарков, и нас начали спрашивать, а будет ли продолжение. Можно ли там делать дополнительные какие-то карты? И мы решили ее, э, скажем, пока что показать людям, послушать мнение остальных, чтобы они сказали, что они о ней думают, и может быть, когда-то этот проект, проект, будет больше развиваться. Особенность игры какая? Она очень простая в своих правилах, рассчитана на двоих игроков. Здесь есть всего 36 карт, каждый игрок берет по 18 карт себе на руки, и задание захватить как можно большую часть поля карт. Ну, собственно, как бы одно поле, Одна колода карт. Карты разбиты на две колоды изначально, да? Да, ну то есть игроки сами между собой выбирают по очереди по одной карте. И таким образом у них на руках по 18 карт до начала игры, да? Вот, скажем, одна колода карт и другая колода карт. Э -э они по очереди выставляют карты на поле, каждая карта ну, лицевой стороной к себе. Каждая карта имеет четыре характеристики, как бы верхняя, нижняя, левая и правая. Э, там указаны числовые характеристики и для э, здания оппонента захватить эту карту своей картой, соответственно, чтобы были больше или равные характеристики. То, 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 то есть, к примеру, вот есть карта, да? Он ставит, ну как бы сидит напротив. Ставить карту с этой стороны здесь три у него у моей карты как бы два и он ее захватит она переворачивается в другую сторону и таким да становится его карта и в конце когда все поле будет заполнено можно узнать кто скажем с игроков победил кто больше захватил особенно стеро потому что она учит анализировать много думать и прорабатывать ходы наперед то есть ты уже знаешь там что у меня слабая левая сторона но если ее сохватят сверху снизу она потом опять будет с моей стороны как бы ее прикрыть ну то есть очень много нужно думать и разрабатывать свои стратегии я так понимаю игра уже готова в таком вот виде некоторое время уже давно да ну сколько играли то есть ну да да то есть но пока что она в таком виде. Ну, мы думаем, может быть, когда-то будем переделывать дизайн, может быть, будем доделывать дополнительные комплекты, так как игроки, которые много играют одну и ту же игру, они изучают уже все карты, и в будущем она может играться уже так на автомате, скажем, когда ты будешь знать все точные характеристики. Лучше, чтобы было больше, чем этих 36 карт, какие сейчас есть. Все понятно, а какие э, сколько время партии среднем 10-15 минут. То есть быстрая игра. Да. Так, да? Да. Для твоих игроков угу. э, Все понятно. Простенький такой э, тактический, да, можно сказать. Да. Филлер. Э, он строго на двоих, не думали как-то сделать на... Ну, сейчас как раз на конкурсе предложили, что очень круто было бы, если бы она была на, четырех, на четверых и сделать квадратные карты, когда, скажем, игрок может с любой стороны сидеть, и она будет всегда нормально к нему поворачиваться, не будет сложно. Ну, то есть очень красивые комментарии дали. Можно подумать и обделать ее более интересной. Понятно. Ну, спасибо, Роман. Глава проекта, желаю удачи, развития проекта и творческих успехов. Хорошо, спасибо.